Дельфинов не видела? Нет, еще не появлялись. А почему ты не моешься? Сегодня он должен бы приехать. Ну и что? А, какой ветер. Пойду-ка проверю сети. А ты не уходи надолго. Сегодня он наверняка приедет. Да, теперь мне придется самому носить весла. Надо привыкать. Дай-ка мне. Ты же уезжаешь. А я не хочу уезжать. Лето кончилось, детка. В школу пора. Ну, пошли. А? Завтра будет буря. Лодки на берег. А зачем? Они свое отслужили. Смотри, сколько воды набралось. А? Почему ты не сделаешь себе новую лодку? На мой век хватит и этой. Ну, толкай.
ветер крепкий будет. Подумаешь, тут почти каждый день ветер. Я привезу тебе подарок. Ветер? Может быть, и ветер. А где ты его поймаешь? В море? Ага. Дедушка, возьми меня с собой. А кто встретит отца? Что же, он приедет, и никого у нас не будет дома? Нехорошо. Да и тебе собраться надо. Я не хочу уезжать. Бросаю в море краба с крестом. Смотри, если вытащишь, будешь вожак. Бросай! Ребята, дельфин в море. Может, ты боишься? Нет. Оп. Чего это он долго не вылезает? Да, долго. Может, топиться надумал? Не знаю. Замучают они тебя. Ползи, дурачок. Голова, голова показалась! Где? Да там камень. Смотри, вынырнул. Теперь я вожак. Вот краб. Крабонос, иди сюда. Смотри, не тот. Конечно, не тот. Креста нет. Смотри, не тот. Да с кем думал состязаться? Краб он вытащил, да не того. Вот. Ребята, вот краб с крестом. Но я нашла его в камнях. Ты что, своих обманываешь? Медуза рогатая. Тихо, тихо. Спокойно. Девочка издевается над нами. Рогатая. Она сама пометила краба. Мотай сюда, чокнутая. Пошли, старики. Не реви, утка. Рядовым быть тоже неплохо. А я все равно буду вожаком. Thank you.
Чего на моем платье расселся? Оделась бы, что ли? А зачем? Так загорать лучше. А тебе не стыдно? Дедушка не велит мне в трусиках купаться. Так простудишься. Сегодня набрал? Ага. Маловато. Попробуй сама. И не подумаю. Очень надо целый день ползать по мокрому песку, обдирать колени из-за каких-то дурацких камней. Ты что? Они же драгоценные. Тоже мне драгоценные. Дура. Голая дура. Сам ты дурак. Марки, небось, тоже собираешь? Ну, собирал. И спичечные коробки тоже? Собирал, когда маленьким был. А еще что собираешь? Бабочек коллекционирую. Фу, гадость какая. Ты раздавливал им головки, живодер несчастный. Я усыплял их эфиром. Все равно гадость. Терпеть не могу, когда убивают. А еще собираю автомобили разных марок. Это правда. Когда мы жили в Москве, я носился по улицам и отыскивал всякие редкие машины. Подобрал неплохую коллекцию. Татары, Роллс-Ройсы, Ситроены, Бьюики, Студебеккеры, Фиаты. А потом мне сказали, что в одном посольстве, в Ренокском, есть Ягуар. Один на всю Москву. Я весь город обрыскал, куда только не забирался. А потом оказалось, что такого посольства и в помине нет. А ты ничего. Что? У меня тоже есть одна тайна. Будет врать. Вот болтаю тут с тобой, а мне еще автобус встречать. Большая девчонка и тайна. Да, тайна. А кого ты встречаешь-то? Отца. А ты что, отдыхаешь тут? Не-а, родители сюда перевели. Thank you.
уходишь? Нет, буду ждать, он все равно приедет. Ну так что же у тебя за тайна? Не твое дело. Я никому не скажу. Поклянись. Клянусь. Не так. А как? Надо нырнуть в море и продержаться там до 20. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать. Считал. А я вовсе не считал. Нырнул на дно, а там столько медуз, красных, белых, всяких. Хотел взять с собой, но они и злые. Смотри, как обожгли. А это хорошо, что ты храбрый. Ну, пошли, пошли скорее. А еще далеко? Вот там. Я все хотел у тебя спросить. Почему меня зовут Чокнутый? Да нет, как звать? А, Вика. А меня Роман. Войны один парень залез туда, не пустил фашистов на перевал. А потом он спустился? Не знаю. Кажется, нет. Там и погиб. Когда пришли наши, он уже не отзывался. Значит, погиб. А вот и я! А может, он еще жив? Иди ко мне, Рома. Иди ко мне. Попробуем. Ну давай. Лучше сперва бросим туда камень.
Иди сюда. Здесь надо говорить тихо. Ты меня помнишь? Помнишь? Я тебя слышу! Ну и коллекцию у тебя. Я такое еще не слыхал. Что ты сказал? Я говорю, коллекцию у тебя. Жаль, не унесешь. Да, коробочку ее не спрячешь. Вика! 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 Зачем тебе труба? Это не труба, охотничий рог. Им собак называют. А хочешь, я выброшу свои камни? Ты же говорил, что они драгоценные. И коробку тоже. Если не жалко. Thank you.
Я одежду возьму. Утка, гляди, чего я нашел. Чего нашел? Краба. Че это такое? Это труба, что ли? Какая труба? Это охотничий рог. Положи на место, слышишь? Ого! Чокнутый-то голышом купается! Дурак несчастный! Кто дурак? А ну повтори! Становись в ворота. Подай свои дамы. Трусики. А ну попробуй только. Рома, платье. Рома. Маринованная.
Жалкий трус. Вика. Черт возьми. Вы слышали, что она сказала? Я трус. Трус. Понимаешь? Я трус. Ты трус и слизняк. Почему? Вы же сами это придумали. Брось трепаться, утка. Он молодец, свой парень. А по-моему, слизняк. Как я приказал, так он и сделал. Я здесь вожак. Ты вожак, потому что всегда нас обманываешь с крабами. Хочешь еще попробовать? Зачем? Ты опять смухлюешь. Эх ты, сопляк несчастный. А чего это ты связался с этой чокнутой? Я тут никого не знаю. Мы только приехали. Хочешь с нами? Ага. А что у тебя есть-то? А что нужно? Ну, ласты есть? Нет. Автомобильные камеры есть? Нет. Марки собираешь? Нет. Как быть? У меня есть тайна. Чего? Тайна? Тайна. Здравствуй.
Алло. Алло. Кто это? Здравствуй. Здравствуй. Алло. Алло. Здравствуй, здравствуй. Дальше не пойду. Чего ты? Здесь очень темно. Ну ладно, ладно, не бойся. Пошли. Это здесь. Пошли выше, ребята! Пошли, старики! Эй, утка, не отставай! Ого-го! Ого-го! Я тебя вижу! Ничего не вижу. Эй, глядите, он смылся! Верните его! Заходи слева! Отрежь дорогу! Окружай его! Окружай! Ну чего ждете? Бегите! Бегите налево! Thank you.
малыш. Ну, здравствуй, здравствуй. Ух. Пошел, нельзя. Ну? Никого дома нет. Ты один. А где же мне их искать? Впрочем, ты не из болтливых. Ух. Он только на цепи злой. Так чего ты кричишь? А чего эхо не отзывается? Эхо? Наверное, ветер не с той стороны дует. Надо знать место. А ну пойдем, пойдем со мной. Пошли. Попробуем отсюда. Чертов палец! Постой, постой, братец. Пойдем, надо встать вон там. Вот здесь. А теперь давай-ка попробуй ты. Нет, нет, так не выйдет. Надо встать на четвереньки. Вика! Вика! Постой, постой, Вика? Разве ты ее знаешь? Это моя дочь. А ну пойдем ее искать. Помоги. Стоп. А что, отец, не приехал? Нет. А это мне? Тебе. Какая большая рога-то. Раз, два. А ты послушай, к уху приложи. Ну что? Слышишь? Нет. Не слышно? Дай-ка мне сюда, я послушаю. Ветра нет. Ну-ка. Дедушка, не выбрасывай. Постой.
Не выбрасывай, погоди, дай мне, я услышу. Погоди. Дай мне. Так? Да. Нет, нет, детка, ничего у тебя не получится. Дедушка, слышу, слышу. А? Ну что? Так тихо, тихо. Просто еле слышу. Ага. Так тихо, словно плывут по небу облака. А тут море плещется. А тут песок шуршит, и чайки кричат. Громко, так громко. А что в этой? Послушай-ка. Ну, что? Не мешай. Слышу песню. Далеко-далеко. Только не знаю, кто поет. Моряки поют. Дай мне послушать. Очень тихо. Ты не услышишь. Дедушка, не уходи! Они такие красивые! А завтра будет буря, я все взаправду услышу. Нельзя, девочка, надо ехать. Лето уже прошло. А я не хочу ехать. Большая какая стала. Я привез тебе подарок. Завяжи глаза. Я лучше закрою. Скорей. Ну, скорей. Пожалуйста. Папа, ты мне можешь обещать, что мы вернемся сюда? Открой глаза. Я тебя так часто обманываю. Тогда поклянись. Клянусь. Не так. Надо нырнуть в воду и продержаться там до 20. Нет, до 40. В одежде? Ну это уже легче. Тогда разденусь. Восемнадцать, девятнадцать, двадцать один, двадцать два. Ну как, все было по правилам? Сейчас веришь мне? Не слышу! Верю.
Я этого краба все равно вытащил. Позови Крабоноса. Эй, Крабонос! Твой крест, мой круг. Я брошу твоего краба, а ты моего. Понял? Ну-ка. Я не успею заменить. Встань. Тогда он достанет твоего краба. Не достань. Ничего, хорошо бросил. Чего стоите? Прыгайте! Ныряй! Чего они ждут? Почему не ныряют? А ты сам попробуй, смотри, какие волны! Утка, утка, быстрее, ныряй! Ты что раскомандовался? Я здесь адъютант, командую тут! Ну что стоишь? Да ладно! Ныряй! Ты пошел! Тоже мне вожаки волны испугались. Держи его! А вы чего остались? Я буду адъютантом, а он, как всегда, крабоносом. Фу! Так кто сказал, что я трус? Девчонка сказала. Куда же ты? У кого я теперь буду адъютантом? Да ладно. Вожаки найдутся. Mm-hmm.
Подожди! Подожди! Чего тебе? Вот крабы, крабы, Вика. Помеченные крабы. Я их сам вытащил, и теперь я буду вожаком. Ты что, не веришь? Я не трус, Вика. Я же их сам вытащил. Крабов. Они всю жизнь ползают. Кому они нужны? До аэродрома? Вика, скорей! А ты их и поймай.